Здравствуйте, меня зовут Зуза Фьялова, я из Словакии и работаю в организации Partners for Democratic Change Словакия. Сегодня мы поговорим про гражданское общество и социальный активизм по правам человека, как быть уместным и вовлеченным. Название лекции «Из кресла в поле». Адам Мехник – живой символ гражданского общества и социального активизма по правам человека в посткоммунистической Европе по-прежнему считает, что за идеи лучшего мира бороться стоит. Согласна ли с этим молодежь из Центральной и Восточной Европы? Какие идеи готовы отстаивать люди в этой части мира? Можно ли мобилизировать значительную часть общества на защиту прав человека или по другим социальным поводам? Или кликтивизм, сочетание слов «клик» и «активизм» – это единственный способ вовлечения? Эти вопросы мы постараемся обсудить в этом уроке. Здесь представлены определения основных общепринятых терминов, которые мы будем использовать. Для целей этого урока в либеральном понимании термина гражданское общество рассматривается главным образом с точки зрения права демократического представительства и верховенства закона. Гражданское общество является промежуточной сферой между государством и семей, населенной организованными группами и организациями, которые имеют определенную автономию по отношению к государству и формируются на добровольной основе людьми для продвижения их интересов ценностей и идентичностей. Оно включает в себя различные неформальные группы и отдельные лица, принимающие участие в удовлетворении их социальных или политических нужд, не ожидая экономической прибыли и не являясь частью государственного аппарата. Гражданское общество имеет определенный ценностный принцип. В него входят организации, уважающие в широком смысле человеческое достоинство и свободы, терпимость и недискриминацию, демократическое управление и гражданское участие. Социальный активизм, стремление к социальным изменениям, используя коллективную или индивидуально демократические свободы, например, слова, собраний, доступа к правосудию и так далее. И тоже инструменты, например, блоги, митинги, петиции, общественные слушания, бойкотирование и судебные процессы. Социальный активизм означает влияние на принятие решений на государственном уровне иными методами, кроме участия в выборах и референдумах. Поляризация общества и рост социальных конфликтов, как терроризм, миграция, война в Украине, социальное неравенство это лишь некоторые из аспектов глобализации, которые оказывают сильное влияние на общество в Центральной и Восточной Европе в настоящее время. Резкое нарушение стабильности и в глобально взаимосвязанном и очень быстро меняющемся мире может привести к возникновению социальных конфликтов. Мартин Бутера видит и истоки высокой поляризации обществ в Центральной и Восточной Европе, в видимом присутствии этнических меньшинств или ми мигрантов и в целенаправленном возрождении исторических стереотипов по политическим причинам. Отвергание других – одна из форм борьбы с собственным страхом перед неизвестным и неопределенным будущим. Она проявляется в мобилизации групп, пропагандирующих нетерпимость, отчуждение или ограничение прав. Бутора говорит о культурно-цивилизационном расколе в нашем обществе, где пропаганда так называемых традиционных ценностей выступает против терпимости по отношению к меньшинствам. Мы называем их другие, бросающие вызов нашим ценностям. Хотя эти наши ценности являются в массе своей довольно расплывчатыми и стереотипными. Например, немецкая нация или традиционные словацкие семьи. Диаспоризация мира приводит к постоянной конфронтации ценностей не только в виртуальной, но и в физической реальности. Бедность – это проблема, которая часто фигурирует в политических дебатах. Относительная бедность в понимании большинства граждан Явление спровоцированной культурой потребления, рекламирующей нереалистичные стандарты жизни. Демократическое участие является широко признанной мерой качества гражданского общества и демократии. Проще говоря, чем больше участия, тем лучше демократия. В Центральной и Восточной Европе, особенно в посткоммунистический период, Расширение возможностей граждан влиять на процесс принятия решений было в центре усилий по демократизации. Некоторые авторы, напротив, отмечают, что слишком большое участие может привести к сужению политических решений в попытках удовлетворить интересы всех участвующих групп в ущерб общественным интересам. Фарид Захария видит кризис либеральной демократии в слишком широком участии и слишком низкой ответственности народных депутатов, позволяющей принимать непопулярные решения в общественных интересах. Опасность неправильного использования демократических свобод также сформулирована в контексте развития. Гражданское общество может представлять собой локус, в котором культивируются гражданские ценности и нормы демократического участия, хотя всегда есть соблазн использовать большую политическую свободу для продвижения собственных корыстных целей и программ, способных усугубить политический конфликт и подавлять разумное управление. Марши право радикальной молодежи, кампании против иммигрантов, мусульман, гомосексуалов и ромов. Все эти мероприятия используют демократические свободы слова, собраний, ассоциации, право на подачу петиций и другие. И снова тот же вопрос. Только самые громкие и самые нетолерантные группы могут быть услышаны. Эмпирические исследования, проведенные в ряде стран Центральной и Восточной Европы, показывают, что ни участие, ни представительство не являются обязательными сферой гражданского общества. Павел Фридж различает четыре типа организации гражданского общества или NGO. NGO, чей профиль, традиционные интересы, хобби, это сообщества и ассоциации в области спорта, культуры, отдыха, общественного развития. Новые организации по предоставлению услуг ⁇ это социальные и медицинские услуги, образование, гуманитарная помощь и благотворительность. Традиционные общественные организации ⁇ это профсоюзы, гильдии, профессиональные сообщества и политические партии правозащитные организации, которые занимаются, например, защитой окружающей среды, правами животных, защитой прав человека, прав потребителей или прав меньшинств. По данным исследований, проведенных в Чехии и Словакии, организации по увлечениям характеризуются большим количеством участников и аполитичностью. Активности в сфере развития громады традиционно классифицируемые как аполитичные, тем не менее очень важны для выработки демократических навыков. Организации по предоставлению новых услуг и новые правозащитные организации оказались весьма профессиональными и эффективными в своей деятельности и взаимодействии с государством. Политика Евросоюза оказывает сильное влияние на этот процесс путем повышения эффективности, подотчетности и корпоративной концепции демократии через свои гранты. Эти организации не могут похвастаться большим членским составом, если он вообще имеется. Да им это и не нужно. Скорее наоборот. Широкий членский состав и внутренняя демократия станут препятствием для управленческой эффективности и экспертного имиджа. Как результат, эти организации отдаляются от общественности. Они часто рассматриваются как правительственные агенты или агенты иностранных доноров. Кроме того, в настоящее время организационная структура взаимодействия государства и гражданского общества вовлекает их в бюрократические механизмы, где им часто приходится довольствоваться незначительными результатами или вообще выйти из игры. Из-за этого гражданский сектор теряет свой престиж в глазах общественности и средств массовой информации. НГО борются с потерей легитимности в качестве представителей гражданского общества и испытывают мощную конкуренцию со стороны индивидуального активизма. Последнее из четырех классических правозащитных организаций, закостенели в своих узких традиционных функциях, как, например, профсоюзы. И часто проявляют себя довольно беззубо, например, как профессиональные ассоциации, когда оспариваются такие злободневные вопросы социального интереса, как коррупция. Политические партии также испытывают кризис доверия. Одним из доказательств является повышение числа независимых кандидатов на выборах в последние годы в Польше, Словакии, Чехии и других странах. Многие города Центральной и Восточной Европы получили меров и членов городского совета, связанных с организациями гражданского общества и социальными движениями, а не с политическими партиями. Активисты идут в политику. Нынешний мэр Праги Адриана Крначева, бывшая сотрудница организации Transparency International. Прага и Брно имеют сильное представительство экс-членов НГО в своих советах и исполнительных органах. То же касается Братиславы и Торнави. Города Краков, Вроцлав, Познань и многие другие – управляются беспартийными лидерами. ЦИСАЧ рассматривает два типа социальной активности в Центральной и Восточной Европе. Первый ⁇ транзакционный активизм, имеющий большой операционный потенциал в работе с государственными и международными структурами. Это в основном активизм осуществляемый общественными организациями при поддержке грантов которые имеют профессиональное управление и обеспечивают экспертные оценки. Они проводят регулярные консультации с государственными органами, комментируют законы или политические решения и иногда даже проекты государственной стратегии. Второй тип ⁇ партиципативный активизм. Это способность мобилизировать людей. Неважно, спонтанные ли это мероприятия или интернет-активизм, главное – вовлечь массы. Транзакционный активизм приводит к изменениям в предписаниях или законах, которые не всегда одобряются в ходе широкой общественной дискуссии, когда не достигается консенсус. Партиципативный активизм может мобилизировать людей, однако зачастую безрезультативно. Где репрезентация и партисипация могут пересекаться, чтобы быть эффективными и демократичными одновременно. Благодаря технологиям и изменениям стратегии волонтерства и социального активизма политическое участие становится приватизированным. Людям больше не нужны посредники. Волонтеры больше ищут свои собственные отдельные выгоды в виде оказания тренерских услуг и передачи опыта, чем стремятся приобщиться к общему благу через принадлежность к определенной группе. Активисты владеют всеми инструментами для изменения мира, не вставая с кресла. Продолжающаяся индивидуализация жизненных стратегий подталкивает молодежь к выводу, что им не нужно принадлежать какому-то сообществу, чтобы проявлять себя публично. Люди стали руководителями своих собственных биографий. Учеба, стажировки, работа и отдых разбиты на короткие эпизоды. Школа, компании и НГО в большинстве случаев не обеспечивают чувство товарищества и общности. Учеба, волонтерство или работа – только передача услуг. Индивидуальный активизм – это попытка участвовать и в то же время попытка быть замеченным как личность. Несмотря на глобальные проблемы, влияющие на повседневную жизнь, Центральная и Восточная Европа больше сосредоточена на внутренних проблемах отдельных стран. Лучшие примеры активизма в Центральной и Восточной Европе связаны с темами прозрачности и хорошего управления. Обзор гражданских инициатив показывает, что успех заключается не столько в представительстве, сколько в участии. Успешными поводами считаются те, которые способны привлекать граждан подотчетность политических представителей, контроль над использованием бюджетных средств, местное самоуправление. Вот темы, которые привлекают общественный интерес в Центральной и Восточной Европе. НГО, организации по предоставлению услуг, могут быть очень успешными в начале партиципативного процесса. Ключ в идейной последовательности, прозрачности и финансовой независимости, а также в способности мотивировать людей действовать в интересах общественности. Фрэнк Болт – это организация, которая состоит из НГО и юридической фирмы, чьи доходы вкладываются в социально ориентированную деятельность. Они предоставляют профессиональные юридические услуги, обеспечивают защиту клиентов от незаконного вмешательства государства, решение социальных проблем в таких областях, как коррупция или ухудшение окружающей среды. Успешный гражданский активизм не означает, что люди должны подняться со своих кресел. В усилиях по расширению прав и возможностей граждан явно просматривается индивидуалистическая тенденция. Сегодня, когда предпочтение отдается юридической консультации и судебной практике, а не офисам бесплатной правовой помощи, которые были так популярны в 90-х годах, наблюдается тенденция даже не просвещать в смысле тренингов, семинаров или образовательных брошюр или фильмов, а предоставлять готовые интернет-приложения или инструменты для подачи жалоб и обращений в правительство или в суд. Та же ситуация, когда речь идет о хорошем управлении и местной демократии. Интересный пример – венгерский сайт «Физетем», устроенный таким образом, чтобы люди могли сообщать о случаях коррупции онлайн. В Чешской Республике наблюдается бум интернет и мобильных приложений, поощряющих участие в местных самоуправлении. Бюджет муниципалитета на сайте предоставляет диаграммы и инфографику по бюджетированию. Этот интерактивный и очень удобный для пользователей веб-приложение позволяет всем желающим видеть экономику муниципалитета, регионов и государства в отношении дохода физического лица, гражданина. У общественности есть возможность следить и комментировать решения своих политиков. Кроме того, сайты учат грамотно читать муниципальный или государственный бюджет. Многие подобные проекты выпускают приложения, позволяя пользователям напрямую обратиться к членам совета или муниципальных органов. Активисты используют игры, фильмы, инфографику для привлечения молодежи. Активный указатель – интернет и социальные медиа. Среди наиболее интересных и полезных технологий для социальных активистов – интернет-программы и приложения, которые позволяют создавать пользовательский контент и обмениваться им. Это может быть текст, изображение, аудиозапись, видео или их комбинации. Наблюдая за революциями в рамках арабской весны в 2010 и до 2012 года или за нынешней войной в Украине, складывается впечатление, что социальные медиа просто незаменимы в мобилизации людей, мгновенном информировании и объединении граждан ради общей цели. Во время трагических событий на Майдане, в Киеве, в феврале 2014 года люди использовали Твиттер, чтобы сообщать другим о позициях снайперов, стрелявших в протестующих. Социальные медиа были использованы для организации независимых сетей медицинской помощи и полевых госпиталей в храмах, как народный госпиталь. Как только началась война на Востоке, социальные медиа используются для освещения боевых событий, сбора гуманитарной помощи, информирования о ее распространении и помощи перемещенным лицам. Трудно спорить с тем, что социальные сети могут быть хорошим инструментом для быстрой временной мобилизации людей в связи с каким-то эмоциональным событием, войной, революцией или стихийным бедствием. Они могут быть хорошим инструментом взаимопомощи и солидарности. Однако правда в том, что в сферу их влияния попадает только часть населения, молодежь и те, кто подключен. И они не могут заменить реальных действий. Проблема слабых связей частично преодолевается за счет сильного накала эмоций вокруг определенных поводов. Чтобы создать такой повод в социальных медиа и удержать интерес фолловеров, требуется изощренные пиар-навыки. Другая проблема – так называемые интернет-демократии, где все мнения делят одно и то же пространство, равно как и технические возможности. Интеллектуалы бьют тревогу. По их мнению, это ведет к девальвации знаний, поскольку интернет заполнили мнения обывателей без фактов, прямая ложь, либо пропаганда. Абсолютная свобода слова снижает качество дискуссий, изматывает дезориентирует пользователей. Использование, например, Фейсбука в качестве инструмента для социальной мобилизации может спровоцировать также этические вопросы о злоупотреблении собственным продуктом, который был создан для другой цели. Общественные активисты вторгаются в жизнь людей посредством обращений, просьб или печальных картин страданий, что может привести к ощущению усталости и желанию уйти к другим СМИ, которые еще не так раскручены как начинаются массовые мобилизации и коллективные действия. Исследования показывают, что для стран Центральной и Восточной Европы по-прежнему актуальна метафора с лягушкой. Будь то коррупция или мошенничество, или злоупотребление, коллективизм нечасто перерастает в социальное недовольствие. Собственно, как в ситуации с лягушкой в воде, которая нагревается очень медленно. Лягушка привыкает к высокой температуре и в конце концов незаметно для себя сваривается. Однако, если вода резко превращается в кипяток, лягушка выпрыгивает. В рамках Евросоюза политическая вода нагревается, как правильно, очень постепенно. В некоторых случаях наоборот население может выйти на улицы так же быстро, как лягушка выпрыгивает из кипятка. Когда спрашивают, что гарантирует успех массовых протестов, а ответ варьируется в зависимости от страны. Тем не менее, со времен Гандии прослеживаются некоторые общие черты. В Словакии самый массовый протест был связан с коррупционным скандалом Горилла в 2011 году. Почему он провалился? Организаторы предъявили слишком большие и нереальные требования, которые невозможно выполнить в разумные сроки. Например, полное расследование этого чрезвычайно сложного дела или отстрочку выборов, которые уже были запланированы через пару месяцев. Кроме того, смена правительства после выборов – ведет к риску, при котором политики станут уклоняться от прямой ответственности. Гражданский порыв полностью пропал. С другой стороны, в конце 2014 года люди вышли на улицы Братиславы, протестуя против коррумпированного тендера на дорогую диагностическую аппаратуру для больницы. В скандале был замешан глава парламента. Спустя несколько дней он был уволен Тендер отменен, а министр здравоохранения подал в отставку. Социалистическая власть очень остро реагирует на проблемы в сфере здравоохранения. Протестовала не только молодежь, но и пожилые люди, электорат правящей партии. И, конечно, эти требования выполнить было легко. Власть хотела, чтобы люди вернулись домой. Для этого нужно было показать, что она активно борется с коррупцией. Понятно, что впереди длинный путь. От удовлетворения единичного требования протестующих к системным мерам по борьбе с коррупцией. Коррупция и отсутствие доверия – факторы, которые часто душат гражданский активизм. Демонстрации на Майдане в Киеве – та же пресловутая лягушка. Молодежь инициировала гражданский протест против президента Януковича, который не подписал соглашение об ассоциации с Евросоюзом. Протесты начались в ноябре 2013 года и продолжались в течение суровых зимних месяцев. В феврале 2014 года произошла трагедия, по вине правительственных войск погибло почти 100 человек. Государственная власть не нашла другой способ прекратить гражданское неповиновение и массовые протесты. Гражданское общество и гражданский активизм в странах Центральной и Восточной Европы идут след вслед за мировыми тенденциями. Существенный фактор – индивидуализация и приватизация гражданского участия и активизма. НГО оказывающие профессиональные услуги, не так популярны в обществе, как это было после конца коммунизма. Они стали более эффективными и профессиональными. В то же время они часто не в состоянии реагировать на острые вопросы, которые беспокоят значительную часть общества. Успешны те активисты или те группы, которые могут использовать интернет-приложения и социальные медиа и одновременно мотивировать людей быть активными в реальной жизни. Активисты в Центральной и Восточной Европе добиваются успеха в сфере хорошего управления, борьбы с коррупцией, прозрачности и эффективности государственных расходов. Сложнее обстоят дела с мобилизацией людей, для отстаивания своих прав или прав меньшинств. Многие права являются само собой разумеющимся, другие не очень важны для большинства по сравнению с социальными проблемами, к примеру. Тем не менее, живое гражданское общество является условием функционирования демократии, которая обеспечивает взаимосвязь между политикой и народом.